Нещодавно у одному з пабликів з'явилась інформація про те, що в районі вулиці Сонячної, біля колишнього базарку, стався черговий прорив системи водопостачання. І як наслідок без води залишилось декілька вулиць. Заступник мера з питань житлового комунального господарства повідомив про те, як розгорталися події 7 лютого. По воді за ці сутки у нас була проблема порив водопроводу, був встановлен підйом Южний. На солнечном было отсутствие воды, но вчера включили 13.45, подали воду. Если взять статистику, у нас за год порядка 335-360-380 порывов. То есть, практически каждый день 1-2 порыва у нас имеются. Поэтому один порыв – это уже практически статистика для водоканала. Таких больших работ не было. Яка жить по ресичной, а проблем в не помитивы, Так как находилась на работе, або по своих справах. Також кажуть, що вода у кранах є регулярно. У нас на солнечное последнее время воду редко отключали ночью. То отключали раньше, сейчас нет. А в течение дня? В течение дня у нас не отключают. Или я может не замечаю, я утром дома, вечером дома, а в обед меня нету, видите, сейчас бегаю. У нас Богу, нам повезло. А вы с какого района? Мы парковая 4. У нас дом самый нижний возле копеечки, у нас постоянно вода есть. Даже нам круглые сутки, да. Ну так иногда бывает перебои, ну, можно что-то и как-то жить. воду дома отключают? Обязательно. Обязательно так как часто? Как обычно, с 6, с 10 вечера и до 6 утра. А в течение дня? В течение дня нет. Постоянно есть вода? Постоянно. А бывают там, не замечали, перебои с водой есть? Там ну, когда авария, это в городе это бывает. Это же обязательно надо делать. А давно у вас Ребят. такой случай был? Последний раз месяца три назад, наверное. Высоточная вода? Да, сейчас, да, летом отключают. А летом как часто? Ну, раз в день с 10, по-моему, до 9 вечера. якого району здесь центра. Більшість опитуваних городян задоволені водопостачанням, однак скаржаться на якість питної води. кажуть, що її вживати неможливо. Аби знайти вихід з ситуації, користуються фільтрами. А у нас взагалі, на сонячна. Я не знаю. Там в кармані захожу в інтернет, пишуть, що вода така, пошла така. У нас такого не було, не знаю. Так что я вот пользуемся фильтром, а так, конечно, пить ее ужасно. Когда пили так, то просто э, сверху на кружечке э, такой прям к, пленка, прям пленка, ужасно, как пить можно. Пить э, не брали питьевую, заказывали, привозили очищенную воду. Ну, вышли из такого положения, лучше уже взять фильтры, заказали. А как вам качество воды? Никакое, если честно немножко грязновато, трубы засоряют. А так, в принципе. Когда набираешь посуду утром, осадок где-то так примерно 5-7 миллиметров есть в этом посуде. И в тоже? А чайник это 4 месяца, 5 месяцев чайник новый. С крана не пью, конечно. Почему? Покупаю. Потому что думаю, что она некачественная для питья. Для приготовления пищи использую. А в чайнике остается там налет? Ну да, конечно. Немножко остается. Ну, не критично. После каких-то ремонтных работ бывает, что там осадок есть в воде. А так вообще, в принципе. Качество желало бы, конечно, быть лучшим, потому что всегда образовываются накипь в чайнике, так что мы пользуемся фильтрами. И как бы уже привыкли к этому? Татьяна Коваль, Андрей Романовский, Басарабия Тв.